Stimați cetățeni, stimați reprezentanți mass media care sunteți astăzi prezenți la briefingul organizat de către Ala Darovana și Vladimir Odnăstalca, deputați al fracțiunii Blocul Comuniștilor și Socialiștilor, cu titlul Ministerul Antisocial. O să ne referim, evident, la concediu de maternitate. După ce actuala guvernare a votat în prima lectură majorarea vârstei de pensionare și în același timp s-a votat majorarea salariilor deputaților, miniștrilor, președintelui țării, se pare că următoarea țintă antisocială este concediu pentru îngrijirea copiilor. Poporul deja s-a deprins că aproape zilnic află noi lucruri rele pe care le face guvernarea, dar o declarație de la început acestei săptămâni a fost de dreptul șocantă. Domnul Mircel Spătaru, ministrul Muncii și Protecției Sociale, s-a arătat nemulțumit de concediu pentru îngrijirea copilului, pe care îl consideră foarte lung și chiar atipic de lung. S-a arătat nedumerit de faptul că, citez, Republica Moldova deține recorduri la lungimea concediilor pentru îngrijirea copiilor. Ca să-și întărească poziția sa critică față de concediile de maternitate, ministrul a dat și un exemplu. Ce spune că îl cunoaște personal și potrivit căruia o mamă a născut mai mulți copii și, citeți, a stat acasă și a beneficiat 10 ani de această indemnizație. Ca și în cazul majorării vârstei de pensionare, ministrul a subliniat că acest concediu de maternitate, care există la moment, iarăși voi cita, nu este un lucru sustenabil din punct de vedere economic. În drum astăzi, către sediul Parlamentului pentru a petrece acest briefing, am întâlnit trei mămici. Doar trei, fiindcă este cam frig afară. Am decis să le întreb exact cât, ce indemnizații au ele pentru creșterea copilului și pentru ce asta le ajunge. Și deci, indemnizațiile mămicilor au fost 2-3 mii și puțin mai mult de 3 mii pentru o mamică care este la a doilea copil, are o vârstă mai mare, deci este puțin mai mare ca vârstă și corespunzător a avut și un salariu mai mare. La întrebarea mea pentru ce va ajung acești bani, și-au pus mâinile în cap, fiindcă au zis că cheltuielile pentru un copil, în special toți copiii erau până la vârsta de un an de zile, cheltuielile pentru un copil sunt minimum 5.000 de lei și doar o hăinuță, ca exemplu, în care era îmbrăcat copilul, au spus că mai ieftin de 1.000 de lei în magazinele din Chișinău nu le găsești. Deci, iată, cam așa, avem noi două luni paralele, care sunt mămicile în concediu pentru îngrijirea copilului și cu indemnizațiile care le primesc și, pe de altă parte, ministerul, care ar trebui să fie un minister social și nu poate nu ne mira dacă auzeam despre tăiere din concediu de maternitate de la un ministru al finanțelor, care cere mereu să fie tăiate plățile, dar nici de cum de la un ministru al protecției sociale. Din potrivă, după faptele realizate, Ministerul Muncii și Protecției Sociale poate fi numit antisocial, pentru că în loc să protejeze diferite pături sociale, cum ar fi pensionarii, mamele care nasc copii, el promovează majorarea vârstei de pensionare și critică faptul că statul ar cheltuie prea mult pentru concediu de îngrijire a copilului. Regretăm foarte mult că actuala guvernare privește oamenii din țara noastră ca statistică, cifre bugetare, surse de venit la bugetul de stat. Cetățenii au constatat deja că guvernarea se gândește doar cum să ia mai mulți bani de la popor, cum să impună pe oameni să muncească mai mult, să plătească mai multe impozite și taxe și în același timp cum să reducă perioada în care statul să plătească deja pensii sau indemnizații pentru îngrijirea copilului. Calificăm aceste politici drept antiumane, antisociale, orientate clar împotriva oamenilor din Republica Moldova, țară care și așa se confruntă cu grave probleme sociale, inclusiv depopularea țării. PAS, în companie electorală, a declarat că va face mai multe investiții în familiile cu copii. E vremea să investim în viitorul familiilor și al copiilor noștri, anunță liderul fracțiunii, liderul interimar al PAS. Iar în programul electoral PAS regăsim mai multe promisiuni legate de așa numitul concediu flexibil pentru părinți,
ca se poată dedica mai mult timp copiilor, indemnizații mai mari, grădinițe modernizate. Acum ce avem? Pretenții ale guvernării că mamele primesc prea mult timp indemnizația pentru îngrijirea copilului. Asta în condițiile în care natalitatea în țara noastră scade alarmant în fiecare an. Și totuși, necătând la aceste condiții care le avem, iar condițiile antisociale create de această guvernare nu vor face ca să revină și cei care cu părere de rău au fost nevoiți să-și părăsească țara, să părăsească plaiul natal și să se transforme în diaspora. Da, cu așa politici nu o să revină. Și vedem că la toate chemările nu prea avem doritori de a reveni înapoi aici, acasă. Cine a crescut un copil știe bine cât costă. Și eu v-am spus anterior pe exemplu la aceste trei mămici, dar la toate situația este și mai gravă, în special în localitățile rurale. Și în loc ca guvernarea să vină cu ajutor pentru părinți, ei critică că prea mult timp primesc aceste indemnizații. Partidul Socialiștilor a propus mai multe proiecte de legi care să îmbunătățească situația familiilor cu copii, să stimulăm natalitatea. Pe parcursul la ultimii trei ani de zile, din aceste proiecte de legi care au fost propuse în legislatura 11, deci dacă se referim la anterioarele, au fost toate votate și susținute, fiindcă noi suntem un partid social, iar cele propuse în legislatura 11 nu a fost susținut niciunul. Noi trebuie să facem tot posibilul ca tinerii din Republica Moldova să dorească să nască în țara noastră, să crească copii sănătoși. Va continua colegul. Уважаемые представители масс-медиа, уважаемые граждане Республики Молдова, к сожалению, мы уже привыкаем к тому, что ежедневно со стороны нынешнего правительства мы можем ожидать различного рода неприятностей, различного плохие новости, и в целом наступают нехорошие времена, наступают темные времена. И тогда, когда у нас министр за министром произносят вещи, которые с нормальной точки зрения, как у нас принято в стране, считаются как минимум странными, будем дипломатами в этом вопросе, возникает вопрос, а зачем нам такое правительство? Возникает вопрос, а за это ли люди голосовали 11 июля? Я убежден, что когда люди шли к избирательным урнам и отдавали свой голос, в том числе за партию власти, они отдавали не за то, что происходит сейчас, не за высокие цены, не за продолжающееся увеличение цен, не за высокие счета на теплоэнергию, на газ, на электричество, на бензин, не за сокращение социальных расходов, не за увеличение пенсионного возраста. Не за это люди отдавали свой голос. Они отдавали свой голос за лучшие времена. А, к сожалению, мы получили что? Мы получили то же правительство, которое было все те годы, последние 10 лет, при альянсах за европейскую интеграцию. 1, 2, 3, 4. Правительство Филата, Лянке, Габурича, Филиппа и других. Вы помните, тогда, к примеру, о здравоохранении что говорили? О том, что это не рентабельно. Тогда здоровье человека сравнивали с рентабельностью. Выгодно, невыгодно. Что происходит на сегодняшний день? Повторяется та же история. Абсолютно точь-в-точь. Только еще быстрее, еще динамичнее и еще разрушительнее по отношению к гражданам нашей страны и по отношению к стране в целом. То, что происходит на сегодняшний день, называется разрушение Республики Молдова. Нашу страну превращают в территорию без нации, без семьи, без стариков, без собственности, без ничего. Государство бывает социальным и то, которое сегодня пытается построить ПАС у нас, то есть антисоциальным. Как говорят, в народе надвигается социальный ад. И я с ними согласен, потому что то, что происходит, все идет именно к этому. Вначале и приведем некоторые примеры. Вначале увеличили цены, потом увеличили цены на все, медикаменты, продукты питания. Потом пошла вторая волна увеличения цен
на энергоносители, газ, теплоэнергию, ждем вот электричество, в скором времени также будут цены увеличены. Сейчас идет третья волна увеличения цен, опять же, на продукты питания, на медикаменты, на услуги. И все это в линейке первой необходимости. И все это то, что задевает в первую очередь социально уязвимые слои населения, в том числе и семью. Дальше. Увеличение пенсионного возраста экономит на наших людях. Невыгодные пенсионеры этому правительству, именно этому правительству. С 1 января 60 тысяч человек, которые заслужили выйти на пенсию, не смогут выйти. А люди заплатили за это через налоги, всю жизнь платили нашему государству. Они не смогут. Но зато правительство ПАС ложит себе в карман 1,5 миллиарда леев в год, только на этой мере. Дальше. Переходим к детям. У нас есть программа по защите семьи и ребенка. В этом году впервые количество денег, выделяемое на это направление, уменьшается. В этом году в сегменте незастрахованных мам, как мы знаем, тогда, когда мамы уходят на период ухода за ребенком, получают пособие как застрахованные мамы, то есть те, кто осуществлял, работал до выхода в декрет, и те, кто по каким-либо причинам не мог работать. Так вот, те, кто не мог работать, в этом году выделяется сумма только в 334 миллиона леев. А в прошлом году выделялось 381 миллион леев. Это стимулирование рождаемости, это мотивация того, чтобы молодая мама, которая осталась без работы, неважно по каким причинам, она находится без работы, нельзя ее обвинять в том, что она не работает. Она мать, должна получать меньше, это антисоциально. Дальше что у нас происходит? Они говорят о пенсии за большую карьеру. Но сразу же мамы, которые рожают двое детей и более детей, не могут участвовать в этом проекте, потому что времени им не хватает набрать этот стаж. И вчера мы получаем вишенку на этом торте, когда министр социальной защиты, который должен брать пример со своего румынского коллеги, который открыто заявил, что он против антисоциальной политики, заявляет у нас то, что, понимаешь ли, слишком долго наши женщины находятся в отпуске по уходу за ребенком. Это экономически невыгодно. Я сейчас процитировал. Это же страшно, когда детей сравнивают с леями. Дети — это жизнь. Это мы. Это не статистика и это не бюджетная экономия. Это нужно понять. Дальше. Единовременная выплата по уходу за ребенком. В этом году она повышается только на 500 с лишним леев. В прошлом году, пандемическом, когда нам было крайне тяжело, когда в 2 месяца экономика стояла в течение года, когда кризисы повсеместно были, мы увеличили на 1200 леев, мы нашли деньги. Сегодня правительство занимается тем, что экономит на всем. На пенсионерах, на мамах, на детях. Но ни о чем оно не экономит? Оно не экономит на ценах. Платите больше. Как говорит премьер-министр, если цены растут, значит экономика растет. А что люди имеют? То, что вы имеете, всем понятно, больше денег. А что люди имеют? Ответим, ничего. Почему так происходит на сегодняшний день? Первое. С каждым днем мы узнаем о новых условиях наших внешних кредиторов. Как вы слышали? Якобы нам будет помогать МВФ. 564 миллиона долларов будет выдан кредит, подчеркну, который мы должны выдать, мы должны вернуть. В том числе и эти мамы, в том числе и дети, потому что длинный кредит. В том числе мы с вами должны будем вернуть эти деньги. И там есть ряд условий. Никто не говорит об этих условиях. Это секретная информация. Потому что там, наверное, находится то, что может взорвать нынешнее правительство в социально-экономическом плане. Вот мы недавно узнали, что там пенсионный возраст, оказывается, как условие было. Вот мы узнаем, что там административная реформа. Вчера мы узнали, что, оказывается, сокращение нашего населения также одно из условий. Потому что зачем же министр такое будет говорить, что это невыгодно экономически. То есть мы на самом деле сегодня убиваем, точнее они убивают рождаемость, убивают всяческое желание у женщин рожать детей, чтобы они работали здесь. Видимо, им нужно, чтобы семья была бездетной, свободной, могла сесть и уехать в другую страну и работать на кого-то, но не на свою страну. А может быть еще дальше, может быть им вообще не нужна семья. Может быть поэтому они Стамбульскую конвенцию так быстро
протолкнули. Видимо, поэтому это же тоже одно из условий было. То есть вывод какой? Это условие внешних кредиторов. И, уважаемые граждане, когда вам по телевизору говорят о том, что нам помогают Соединенные Штаты, нам помогает Европа, нам помогает не знаю кто еще, нам дают то-то и то-то, не бывает бесплатного сыра в мышеловке. И вы, как никто другой, знаете это прекрасно. За все нужно платить. И платим, к сожалению, мы, граждане Республики Молдова, а не те, кто сегодня сидят в правительстве. Второе. Эту власть ничего не связывает с нашей страной. Абсолютно. Потому как, когда человек считает себя принадлежным к этой земле, к этому государству, к нашим людям, жителям Республики Молдова, гражданам Республики Молдова, он так не будет поступать. Эти люди не ассоциируют себя ни со страной Республики Молдова независимой, ни с гражданами Республики Молдова. Они здесь временщики. После этого они опять уедут в общественные организации за границей и будут там зарабатывать большие деньги. И все равно им абсолютно на нас, на семьи, на стариков, на страну в целом. Третье. Как мы видим, в очередной раз они не самостоятельны. Они внешне управляемы. Они просто исполняют чужую повестку дня. Не промолдавскую, а антимолдавскую повестку дня. И это нам нужно понять. Что нам делать в этой ситуации? В первую очередь, всегда я говорил, что несмотря на то сильнейшее давление, которое сегодня идет на оппозицию, на всех неугодных, на тех, кто говорит другое мнение, отличное от партии власти, нам нужно быть вопрекистами. Нам нужно вопреки этому бороться за право сказать, за право озвучить свои мысли. И в целом за право жить, потому что мы видим, когда сегодня говорят о сокращении детей, о том, что не нужна семья, мы действительно сталкиваемся с тем, что нарушается элементарное право, базовое право на жизнь. Мы, фракция партии социалистов, и в прошлом парламенте продвигали социальную политику семейного направления. Как вы помните, семейный капитал – это наш проект закона, который мы в хорошем смысле слова лоббировали и продолжаем лоббировать для того, чтобы он был принят. Да, может быть, он не настолько хорош, как для кого-то кажется, но это важный инструмент. Мы увеличивали единовременную выплату по уходу за ребенком, и это факт. Мы занимались налоговым освобождением для семей. Мы предлагали другие инструменты, которые помогают семьям развиваться, которые помогают семьям жить. Мы это и дальше будем делать. И несмотря ни на что, несмотря на все давление, которое сегодня исходит от партии власти и тех, кто иже с ними, мы будем продолжать защищать интересы Республики Молдова. Сугубо интересы Республики Молдова. Национальные интересы и интересы каждого гражданина в отдельности. Спасибо большое. Thank you.